Отдых расслабляет человека и делает его беспомощным. Мои дорогие друзья, отдых ⁇ это такая вещь, которую нужно правильно просто соблюдать. Но если вот смотри, просто отдыхать, понимаешь, вот смотри, у тебя какая-то работа есть, или ты на что-то способен. И ты просто вот э, жалей себе, понимаешь, там отдыхаешь, там еще отговорки ищешь и так дальше, там, постоянно вот, постоянно вот у тебя какие-то отговорки с головой, понимаешь? И постоянно вот ты отдыхаешь, вот выходные, да, вот, ты приходишь и ты отдыхаешь, но, братец мой, если ты хочешь что-то в этом мире поиметь, вот э, ты вот не должен отдыхать, понимаешь? ты должен работать, да, смотри, я делаю так, я не отдыхаю там и так дальше, у меня нету выходных, у меня нету, у меня уже, я уже два месяца пиздую без выходных, понимаешь, чтобы в этом мире что-то получить, что-то добиться, и работаю без выходных, понимаешь, и смотри, как я отдыхаю, я не отдыхаю так просто вот, сел, все, я ничего не хочу, мне ничего не надо, я не буду ничего делать, понимаешь, нет, брат мой, нет. Это ошибка самая э, просто вот в мире. Э, ну, это вот все. Вот если отдыхаешь так вот просто сложа руки и просто ты там устал, ты там заебался, тебе там все все равно. Если ты так делаешь, все, братишка, ты автоматически просто расслабляешься и стаешь таким, понимаешь вот. Но э, как тебе сказать, я не хочу тебя обидеть, но э, получается как никчемным, понимаешь, брат? То есть ты получается как никчемный, потому что смотри, вот я не отдыхаю, вот я вот уже два месяца ебашу без выходных в день, в день. И знаешь, как я отдыхаю? Я вот с книгой в руках, в руках я не сплю, я не употребляю, я на выходных пиздячу как не в себя, понимаешь? Еще вдвойне. потому что есть вот вселенские законы, понимаешь? Чем больше ты вот работаешь свое дело, любимое, тем больше у тебя всего. Понимаешь, именно любимое, что ты себя нашел. И я выходные ебашу как не в себя, пока я смотрю, кто-то там отдыхает, там, понимаешь, кто-то там употребляет, кто-то там убивает себя, кто-то там обессиливает себя, понимаешь? И я вот делаю вот такие вещи, что вот, вот среднестатистический человек не будет делать. Понимаешь? Вот я работаю упорно на выходные. Это просто, понимаешь, вот, если ты вот работаешь на выходные, у тебя просто успех, просто успешный успех будет, понимаешь, В жизни. Потому что вот все ты делаешь, все понимаешь, ты делаешь хорошую качественную работу. Вселенная видит тебя, Творец видит, что ты вот работаешь, что ты вот трудишься, и тебе он дает, понимаешь? И смотри, вы вот Отдых, отдыхать, вот нужно, вот, понимаешь, только сон, понимаешь? Вот это вот отдых, пойми, вот это отдых, когда только сон, вот у тебя, вот ты, вот а я вот ложусь в 22.00, понимаешь, и в 5 уже встаю, понимаешь? Я вот ложусь спать, спать, понимаешь, и все, вот тогда я отдыхаю. А так я все время, брат мой, работаю, понимаешь? У меня нету такого, что там все, я там после работки пришел, там буду пиво пить. Нет, блядь, нет, это проигравший сразу, мгновенно он Понимаешь, это слабый человек делает. Если у тебя высокий тестостерон, или если у тебя есть цель, и ты хочешь к ней идти, как ты сможешь чего-то добиться, если ты будешь отдыхать, братишка? Ты не сможешь никак, понимаешь, вот реализовать себя, как-то сделать себя и так дальше, потому что вот твой мозг отдыхает, он ничего не хочет. Пойми, он ничего не будет там делать такое, что-то там придумывать. Зачем ему придумывать? Вот я, вот я заметил, братишка, такую вещь очень хорошую. Вот когда я не работаю, понимаешь, вот смотри, просто лежу книги читаю, понимаешь, вот. Лежу книги читаю. Вот когда я не работаю, у меня вообще, понимаешь? Как-то вот не идет, понимаешь, вот вообще там не придумается что-то и так дальше. Только я начну работать, все. У меня дальше, понимаешь, все. У меня э, наперед идет, понимаешь, все, у меня все четко идет. Понимаешь? И это так. И это так. Но если вот ты вот приходишь и все, там, два дня вот тебе дает, понимаешь, вот вселенная сама тебе дает два дня там и там отпуск тебе, понимаешь, и ты просто вот просы, просываешь и идешь, понимаешь, потом на ненужную работу, братишка, но э, как так можно своей жизнью поступать, брат мой, вот так себе задай вопрос, задай себе вопрос, как, если вот ты не занимаешься, не развиваешься ничем, как так можно вот поступать своей жизнью, понимаешь, это очень это очень э, тяжелая тема, братишка, потому что отдых, да, он нужен, понимаешь, но не в таких количествах, блядь, вот максимум вот за день ты вот, я вот отдыхаю, понимаешь, и то я с книгой в руках, я что-то делаю, пойми, я сижу, хаваю, вот это отдых, понял? Тебе, тебе ж не нужно, вот я вот... Работаю вот постоянно головой, понимаешь, вот постоянно мозгом, мыслями работаю своими. И у меня бывает, да, бывает такое выгорание, что я под вечер ничего не хочу. Так я понимаешь, вот лежу и дальше читаю. Я знаешь, как я люблю просто вот я просто себя убиваю полностью э, морально, понимаешь, ну потому что у меня интеллектуальное развитие идет. И я убиваю полностью себя морально, и знаешь, что я делаю? Я не там плачусь, там я устал, там и так дальше. Я беру, блядь, на максимум, понимаешь, вот ищу такого себе соперника в шахматах, чтобы он мне, понимаешь, вот выносил мозг, понимаешь. И я сижу и я целый вечер думаю над этими шахматами еще, понимаешь, чтобы мой мозг не отдыхал чтобы ему нагрузка давалась большая. Потому что если мозг отдыхает, он автоматически переходит в зону комфорта. Пойми. И зона комфорта просто уничтожает э, все. Понимаешь, все твое будущее и так дальше. Потому что э, это так. Братец мой, я вот, э, пойми, вот два месяца пиздую по 12. От 12 до... 18 часов интеллектуально. И я еще ни разу там, ни один день я не, не въебал просто так. Я просто, я просто беру и и это, что у меня есть время, понимаешь, что мне вселенная, что мне творец дал, он меня сейчас проверяет постоянно, понимаешь, и я стараюсь вот не въебывать, не просывать. Мне каждая секунда дорога, брат. Я вот, я не знаю, вот, если я что-то там гляну, какой-то тикток, хуёк какой-то там, понимаешь, вот что-то там тупану, не по работе. Все, братишка, у меня сразу варнинги. И от вселенной вот сигналы идут. Ты никчемный, ты ничего в этой жизни не добьешься. Ты, ты просто въебешь свою жизнь никуда, если ты будешь деградировать и так дальше, понимаешь? И это хорошая установка. И это хорошие, это качественные мысли, понимаешь? Вот так должны мысли у тебя быть. Пойми, не надо там э, опиваться, обкуриваться и так дальше, потому что это признак просто комфорта и э, просто ухода от реальности полнейшего, полнейшего. Вот, как, вот ты понимаешь, вот смотри, я тебе просто сейчас объясню. Например, у тебя есть какая-то цель, да? И ты постоянно ее отлаживаешь. Сделай так, блядь, у тебя есть выходные, брат. Сделай так, чтобы выходные ты провел с целью. Даже когда ты не будешь действовать, но ты думай только о цели. И просто маленькими шажками тебе не надо. Ты за один день, запомни, ты хуй с маслом, что получишь за один день, понимаешь? Тебе надо там, я не знаю, ну, достаточно количество... Начни, начни, и все будет ровно у тебя. Понимаешь? Хочешь какими-то делами заниматься, начни делами заниматься. Спортом хочешь заняться, начни. И именно выходные, именно когда нужно отдыхать, когда все отдыхают, ты работай вдвойне, и все будет ровно, все будет четко, потому что только так ты сможешь в этом мире что-то достать и что-то получить, брат мой. Только так только так, только, понимаешь, вот через труд, через все, через тоску, через боль, через одиночество ты в этом мире как-то сможешь себя реализовать. И вот это вот, понимаешь, автоматически человек сдается, когда он отдыхает, когда он, понимаешь, вот делает что-то не так, когда вот понимаешь, он что-то хочет отдохнуть, потому что он вы, вы, выгорел полностью и так дальше. Но есть, братишка, лекарство. Про пиздон. Братишка, про пиздон. Понимаешь? От всех болезней, от всего. Про пиздон. Можешь, понимаешь... И это этот пропиздон, он нигде не продается. Это формула, которая, понимаешь, вот достигает успеха. И это просто эта таблетка у тебя в голове называется пропиздон. Понимаешь? Ты ее просто используешь эту таблетку, ты думаешь про про, про пиздон, и у тебя все ровно в жизни, понимаешь? И это так, брат мой, потому что у меня тоже есть пропиздон в голове, и все у меня ровно. Вот смотри, например, даже сегодня, сегодня по работе, тип написал, понимаешь, там, я ему помог, там, тут тыры-пыры там связались с ним и так дальше. И смотри, что происходит, брат мой. Э -э -э, у меня автоматически, то есть я сразу выкупаю, что уже деградация идет, понимаешь? То есть уже деградация идет и я уже полностью, ну, все, то есть я полностью отключается мой мозг и думает про мое будущее, понимаешь, и это так, то есть вот мой коллега, коллега мой набрал, понимаешь, и там что-то пиздит, какую-то херню, понимаешь, и я делаю так, просто отключаю мозг и вообще не слушаюсь, то есть у меня совсем другая вот земля, все, зачем не слушаться его, если я могу себя, э, про себя думать и себя как-то реализовывать, понимаешь? Все в твоих мыслях, братишка. И смотри, вот когда вот настоящая сила приходит, тогда когда ты работаешь, брат мой, когда ты пиздуешь как не в себя. Когда вот, ну, ничего, поверь мне, у этих людей, которые вот тебя будут презирать, пресекать, там смеяться над тобой, у них ничего в мире не изменится и ничего не будет. Это проверено, братишка мой, топи до конца, никого не слушайся, блядь. Вообще, что тебе говорят, просто бери просто себя в аренду и просто угукай и все, и дальше топи до талого. И все, братан, и все будет у тебя ровно. Потому что, э, если у тебя есть цель, э, ты просто вот пиздуешь к ней и грызешь, выгрызаешь успех. Пойми, ты идешь, все, ты идешь. И отдых тебя делает просто вот, понимаешь, такого... Обессиленного, обессиленного мальчика, который просто вот не, не, не хочет. Он такой маленький, такой провокиновый, такой провокиновый, такой писюнец такой, понимаете? Там его хочется пожалеть, там. он такой маленький, там никчемный, понимаете просто. Не будьте никчемными, вас никто, нахуй, вы никому не нужны. Вы просто смотрите вы не пожалеете сами себя, вас никто не пожалеет. Вы просто можете себя убить и быть без цели. Все в жизни. Понимаешь, брат? И все, братишка мой. Так что выбор за тобой. Или просто вот ебашить, заниматься хорошими делами. Выходные, не выходные, топить до конца. Целое время у тебя есть 24 часа на развитие. И ты 24 часа развиваешься, занимаешься. Даже во сне занимаешься, развиваешься. Понимаешь? И все. Я вот во сне люблю, например, качаться, понимаешь? И читать книги. И в реальности люблю читать, читать книги и заниматься, понимаешь? И все, и все у тебя будет ровно в жизни. Все у тебя будет четко в жизни, братец мой. И все, и эту жизнь просто нужно прожить красиво, а не бросать на каких-то заводах ебучих, на каких-то, блядь, стройках бессмысленных и так дальше, брат. И, и эту жизнь нужно прожить красиво, чтобы вот ты не жалел. Понимаешь, что не жалел ни, ничего и никогда ты не жалел. И все будет у тебя ровно, брат. Так что давай. Больше действия, меньше отдыха и будет у тебя успех в жизни.